Остаточний склад команди Сергія Лазарєва визначить бій між Романом та Олею. Обоє ще під час вибору на осліп показали, що вони справжні бійці. Я зрозумів по першим нотам ти просто бути в моїй команді. Я увидела, що він дуже хоче в в команді, поэтому я. Я доверилась этому хотению. Бежит отравленная кровь. <laughs> Удивлен был, ну, как приятно было, такие люди. Мою команду! Да. <laughs> Молоток. <связать> У о, вас о, даже о, рубашки клетчатые, понимаешь? Вы о, в одном уже практически в меня в сценическом костюме. Меня чуйка, была просто. Чуйка, <связать> чуйка. Моральный кодекс. До свидания, мама. <плодисмент> <связать> слышишь, не слышишь? Все правильно? Слышишь, не слышишь? Не знаю, что произошло с Романом, да, но Рома сегодня просто был какой-то вообще разобранный на части. Я тебя прошу, растормошись, ладно? Я просто у меня такой. сейчас связки такие, как две тряпки. Типа. Давай, не... все. 20 минут, точнее, свободно, 15 минут, дайте я подумаю сейчас. Хорошо. Это борьба, это баттл. Здесь, если ты стесняешься, зажимаешься, значит ты не проходишь дальше. Мои шансы только зависят от меня. Только от меня. Не от кого-либо. Вот в данной ситуации, в данной ситуации, я считаю, что команда не готова, пара не готова. Я не знаю, что делать. Я выпускать вот это не хочу. Я не хочу прежде всего подвести Олю. Поэтому у меня есть желание сейчас порывок сделать, чтобы наш дуэт выглядел достойно. Яка своїм виступом змусила Сергія Лазарєва зірватися зі свого крісла — Ольга Мельник. Хлопець, який не просто співає, але ще й пише свої пісні. Роман голобів. Батило розпочато. такі холомидники. Це вас Сережка так намовив, так? Святослав. Ну, кул. Cool. Uh -huh. uh -huh. И все? А нехай буде все. Давай нехай. Вот кул. Ти ж так ніколи лаконічно не говорив. Кул? Є, бейбі. Дякую, Святослава Карчук. Тамара, вот это хулиганство не завадило расчутить справжние голосы? Я думаю, что а, вы были замечательны. Действительно, такая сложная песня и эмоционально, и вокально. И вы могли и передать вот этот драйв, который нужен зажигательно с отношением и вот с той юношеской... Всем юношеским отрицанием, которое каждый молодой человек испытывает, когда он один раз должен сказать до свидания, мама и вырывается из родительских объятий. Ребята были сегодня чудесные. Спасибо вам большое. Спасибо. Тамари. Спасибо. А не Лорак. Как здесь оценивать кто лучше, кто хуже? Потому что ну, цель достигнута. А выбирать, наверное, все-таки Сережей. Давай, Сереженьки, дерзай. Конечно, было не все легко у нас в работе над этим дуэтом. Но я хочу сказать вам огромное спасибо, что вы собрались в последний момент и сделали драйвово, сделали энергично. А что касается э, Ромы, э, спасибо огромное, что ты меня услышал. Сейчас ты сделал, все отлично, но очень хочется, чтобы вот в будущем ты понимал, что э, может второго шанса не быть. И делать на 100% в данную минуту и сейчас. Что касается Оли, может быть это вокально больше было для Ромы, да, но тем не менее артистически ты сделала все правильно, все здорово и разукрасила своей манерой, своей игрой, своим голосом. Убирай, будь ласка. Кто Роман, Оля? Гораздо более пластичная, безусловно, Оля. Я хочу с ней идти дальше. Оля! Оля наносяется в нашем шоу «Голос Краина. Перезавантажение». Для дальнейшего своего пути я выбрал Ольгу, потому что в данном случае она талантливее, и с ней мне будет интереснее работать дальше. Он так говорил про Рому, что я уже мысленно попрощалась, и я подумала, что, наверное, ну, все-таки не оправдала. Спасибо. Вот такого ты должен себя запомнить и не стесняться. Поздравляю тебя. В любом случае, это твоя, твоя творческая победа. Ты из композитора, человек, который пишет песни, ты стал артистом. И, и я тебе желаю в будущем успеха. Спасибо тебе огромное. Ну, мама, Спасибо. Ты, Наступного тижня На вас ждет новый раздел ⁇ Голос Украины ⁇ пары Це Это этап нокаутов, когда вновь будут пары, но на этот раз каждый будет петь свою песню, которую выбрал он сам. Половина на участники з с дистанции назавжди. Мені хочеться плакати. Мене нурашки ну, по шкірі не пішли. А могли Нельзя такое делать. Вокальна комбінація Святослава Вакарчука, яка здивує навіть наставників. По якій причині ти поставив їх хмісці? Хіба я роблю в житті стандартні речі? Тобі обирати хто із учасників Сергія Лазарева припуститься на сцені фатальної помилки. Є які не можна робити на сцені. Та чому одна з команд залишиться без тренера? Тут я би мала представити Тамару квартилі, але як бачите, її крісло порожнє. Зустрінемося наступної неділі. Хоч я у